прям на камне Идем на Бао. Идем вдоль забора наверх. Доходим до совы. Направо это Бао, вон труба. А мы идем налево. Красотища! Большая у нас небольшая серия. Идем на мост. Живописнейший водопад. И идем дальше. Мы дошли до мраморной тропы, скоро водопад Хоббитов. Все, идем наверх. Осталось 300 метров буквально. Здесь небольшой участок без дороги, и потом дорога снова продолжается.